وقل رب زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله وخليله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, дорогие братья и сестры. Темой нашей беседы в этой и в последующих встречах будет священный Коран и история того, как он был собран в единый мусхаф. Мы также поговорим о тех периодах, через которые прошел Коран вплоть до наших дней, а также о тех изменениях в его шрифте, которые произошли на протяжении времени, и о их причинах. Мы также ответим на некоторые сомнения, которые распространяют враги ислама из числа востоковедов, и многие другие интересные вопросы, о которых многие мусульмане даже не слышали. Но перед тем, как погрузиться в историю, необходимо ответить на важный вопрос, что такое Коран и какое отношение он имеет ко Всевышнему Аллаху. О, братья и сестры, каждый мусульманин обязан знать ответ на этот вопрос, вне зависимости от того, мужчина это или женщина, ребенок или старец. Каждый из нас должен знать и обучать своих близких и родственников тому, что Коран является словом Всевышнего Аллаха, подобно Таурату, Инджилю и всем остальным писаниям, которые ниспослал Всевышний Аллах посланникам. Всевышний Аллах действительно произнес Коран буквами и звуками, а не так, как говорят некоторые отклонившиеся группы, которые заявляют, что это якобы некая речь, которая находится в самом Аллахе, и что он якобы не произносил ее на самом деле. А он лишь внушил эту речь Джибрилю алейхиссалям, а тот уже в свою очередь сформулировал ее от себя. Также следует отметить, что Коран не является сотворенным, как заявили это в свое время такие заблудшие секты, как джахмиты и му'тазилиты. И всем известна история великого имама Ахмада ибн Хамбаля, да помилует его Аллах, и те страшные мучения и испытания, через которые ему пришлось пройти по причине этих убеждений. Когда практически все ученые в его время поддались гнету со стороны правителя, который являлся му'тазилитом и который преследовал и наказывал всех, кто не называл Коран сотворенным. И лишь имам Ахмад, да помилует его Аллах, стойко перенес все эти испытания и твердо стоял на своем и твердил, что Коран является словом Всевышнего Аллаха и что он не сотворен. Некоторые ученые даже сказали по этому поводу: «Асам Аллаху л-уммата би Аби Бакрин яума риддати, ва би Ахмад ибн Хамбаля яума л-михнати». Аллах защитил посредством Абу Бакра исламскую умму в день вероотступничества. Что подразумевается под днем вероотступничества? Как известно, после смерти пророка, да благословит его Аллах и приветствует, многие племена арабов отреклись от религии и стали вероотступниками, то есть муртадами. И тогда именно Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, будучи халифом мусульман, принял твердое решение сражаться с ними до тех пор, пока они не вернутся к своей религии. И посредством его решительных действий Аллах даровал победу мусульманам, и эти племена вновь начали входить в ислам и становиться мусульманами. Так вот, как было сказано, Аллах защитил исламскую умму посредством Абу Бакра в дни вероотступничества и защитил ее посредством Ахмада ибн Хамбаля в дни испытания, связанных с заявлением му'тазилитов о сотворенности Корана. Таким образом, Аллах даровал победу Ахлю сунна валь джамаа по причине стойкости имама Ахмада, и он был отпущен на волю. Более того, ему был оказан невероятный почет, сказал Аль-Хафиз Абу Зур'а, да помилует его Аллах. На похоронах Ахмада ибн Хамбаля присутствовало около 2,5 миллионов мусульман. Представьте себе, дорогие братья, по меркам тех времен это фантастическая цифра. Пусть Всевышний Аллах обрадует имама Ахлю сунна валь джамаа Ахмада ибн Хамбаля высшими садами Фирдауса. Здесь человек может задаться вопросом: если Коран является речью Аллаха и он не сотворен, тогда что можно сказать по поводу мусхафов, которые находятся перед нами? Или, например, о нашем чтении Корана. Разве это все тоже не сотворено? Ответ, как говорят ученые Ахлю сунна валь джамаа, будет таковым: аль-калям калямуль бари, вас-саут саутуль кари. То есть слова, которые мы произносим, являются речью Аллаха. Что же касается нашего голоса, то он относится к нам. Также и в отношении мусхафа мы говорим: чернила и бумага, на которой написан Коран, являются сотворенными. Что же касается самих слов, то они являются речью Аллаха. Если это понятно, то давайте теперь перейдем к разговору о том, каким образом ниспосылался Коран и какие аяты были первыми.
Как известно, Коран не был ниспослан мусульманам за один раз, как, например, Таурат и другие священные писания. Однако это происходило постепенно на протяжении 23 лет пророчества. Каждый раз, когда в жизни мусульман случались какие-либо события, Аллах ниспосылал аяты, комментирующие их. Когда пророку, да благословит его Аллах и приветствует, было 40 лет, ему начали сниться праведные сны. Он также полюбил уединение. Время от времени, освободившись от мирских забот, пророк, да благословит его Аллах и приветствует, отправлялся в пещеру Хира, чтобы остаться наедине со своим Господом и поминать его. В один из таких дней, когда пророк, да благословит его Аллах и приветствует, находился в пещере Хира, к нему пришел ангел Джибриль, алейхиссалям, и сказал «Икра», то есть «читай». На что он ответил «Я не умею читать». Тогда Джибриль взял его за грудь и прижал к себе, а затем сказал «Икра». На что пророк вновь ответил «Я не являюсь чтецом». Джибриль, алейхиссалям, еще раз прижал пророка, да благословит его Аллах и приветствует к себе, и сказал «Икра бисми раббика аллази халяк», то есть «читай во имя Господа, который сотворил». И как вы знаете, этот аят является первым аятом, который Всевышний Аллах ниспослал этой общине. После этого случая ниспослание Корана временно прекратилось. И только после того, как пророк, да благословит его Аллах и приветствует, пришел в себя после первого откровения, Джибриль, алейхиссалям, вновь пришел к нему с аятами священного Корана. Здесь у вас могут возникнуть вопросы. Например, каким образом Аллах Субхану ва Тааля внушал Джибрилю Коран, чтобы тот передал его пророку, да благословит его Аллах и приветствует. Или же каким образом проходило обучение пророка Корану. Подобный вопрос спросил и один из сподвижников пророка, да благословит его Аллах и приветствует, сказав: «О посланник Аллаха, каким образом к тебе приходит откровение?» На что он ответил: «Порой оно приходит ко мне подобно сильному звону колокола, и этот вид внушения наиболее тяжкий для меня. А порой Джибриль, алейхиссалям, приходит ко мне в образе мужчины, который передает мне откровение от Аллаха». Также следует отметить, что пророк, да благословит его Аллах и приветствует, видел Джибриля в его истинном облике лишь дважды. Как сказано в Атаре от Ибн Масуда, да будет доволен им Аллах, у него было 600 крыльев, и он закрывал собой весь горизонт. Что же касается того, как Аллах Субхану ва Тааля внушал Коран Джибрилю, то, как мы сказали ранее, он Субхану ва Тааля произносил священные аяты, после чего Джибриль, алейхиссалям, услышав их и запомнив, спускался на землю и обучал им пророка, да благословит его Аллах и приветствует. В начале ниспослания Корана посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, не дожидаясь, пока Джибриль закончит читать аяты, начинал повторять след за ним. И это потому, что он боялся забыть что-либо из Корана. Тогда Всевышний Аллах ниспослал аят: «Ля тухаррик бихи лисанака лита'джаля бих», и шевели своим языком, повторяя Коран, чтобы поскорее запомнить его. «Инна алейна джам'аху ва Кур'ана». Поистине на нас лежит ответственность собрать его и прочесть. «Фа'иза каратнаху фаттаби' Кур'ана». Когда же мы прочтем его, то читай следом. «Сумма инна алейна баяна». И поистине на нас лежит ответственность разъяснить его. Таким образом, Всевышний Аллах оповестил пророка, что он взял на себя ответственность сохранить Коран в его сердце. Дорогие братья и сестры, на этом наше время подошло к концу. Если на то будет воля Всевышнего Аллаха, то в следующий раз мы продолжим беседу о священном Коране и затронем еще одну важную тему. Был ли Коран во время пророка, да благословит его Аллах и приветствует, собранным в единый мусхаф? И если нет, то почему это сделали сподвижники после него? Кто был ответственный за это дело, и все ли были довольны этим поступком? Это и многое другое мы разберем с вами в нашей следующей встрече. Ва саллаллаху аля набийна Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин.